Ребят, а вы знали, что в Анкаре попугаи водятся? Вот и мы не знали. Мы сейчас поехали в торговый центр, через центр города. Я как бы привыкла, что тут обычно пробки основная движуха, но где-то часов 5, да, потому что у них все работает до 5. 6 должно быть уже вроде посвободнее, но что-то пока вообще как-то ни разу. Ой, бедный Мав. Он, наверное, уже пожалел, что на это согласился. Он мне просто пообещал сегодня в торговый центр шопингом заняться, свозить, благодарность за то, что я вчера ему помогала там в посольстве активно с переводом. Да, кстати, это так, для общего развития, по крайней мере, в этом посольстве у сотрудников английский очень хороший, и когда подаешься, тоже, конечно, желательно хорошо говорить по-английски. Мав вот сейчас английский учит, в принципе, уже там в бытовых вопросах он может там базово объясняться, но собеседование, конечно, пройти достаточно сложно, поэтому меня вчера, я удивилась, пропустили вместе с ним, хотя я вчера не подавалась, и я прям, да, все это переводила, поскольку я в контексте того, чего происходит, фактически там, да, большую часть я вела. Вот, поэтому учитывайте этот момент, что как бы понятно. Я не знаю, говорят они по-турецки или нет, но вот английский прям, да, у них хороший. Милый, скажи, ты уже вспомнил Тбилиси? Или еще так, только... Да нет, они культурно водят. О, ребята, видите, турки водят гораздо более спокойно. Здесь больше перепадов высот. Тут все перепады высот. Машина не стоит на месте, в принципе, без тормоза. Но зато водят культурнее. Что ж до меня пока тут больше всего удивляет и то, как выглядит сам город. Я почему-то абсолютно упускала из виду, что все-таки Анкара это достаточно молодой город. Вот, поэтому здесь есть и много современных высотных зданий. Я как-то ожидала, наверное, что там едешь, такие все низенькие домики, очень-очень-очень много мечетей. Конечно, тут мечетей все равно много, но они так, знаете, вписываются в общую архитектуру, и не сказать, что прям это сильно заметно. И я как-то ожидала, что будет очень много женщин в традиционной одежде. Вот здесь, конечно, так же, как и в других городах, примерное соотношение 50/50, то есть там молодые девчонки, которые одеты просто в стиле casual, да, наверное, что-то такое. И женщины в традиционной одежде. Но какого-то такого разительного контраста, что женщин в традиционном больше, такого нет. Выбрала в итоге вот этот торговый центр, потому что он один из самых больших в Анкаре, и у него достаточно хороший рейтинг, 4,3, по-моему, на Google картах, при том, что там 66 тысяч отзывов. Начали мы, как обычно, конечно, с обжорного этажа. Тут, в принципе, выбор большой, хороший. Единственное, что рейтинги, как всегда, у этих всех сетевух очень низкие при куче отзывов. И мы остановились, как всегда, на Лакантасе, потому что это относительно здоровое питание и, главное, очень выгодное по цене. Тот волшебный момент, когда ты понимаешь, что тебе не очень хочется сейчас выезжать из торгового центра. Блин, какая жесть с погодой просто. Вот реально настоящий ураган. Мы доехали до отеля, но просто сидим в машине, потому что не выйти. Видите, какой там поток по асфальту? Вот это вот сейчас все с высоты как раз-таки стекает вниз. Что я могу сказать? Шопинг мне очень понравился. Торговый центр действительно большой. Там я нашла все необходимые мне магазины. По шмоткам я особо не ходила. Я зашла в Мишу, потому что мне нужны были умывалки. Я зашла в свой любимый Кика Милано, потому что онлайн, если честно, я зареклась заказывать продукты от них. Почему? Потому что мне один раз пришла паль. Я обычно заказываю все на маркетплейсах, в первую очередь шмотки. И со шмотками, как ни странно, все хорошо. А вот с косметикой, да, мне таки впихнули паль, хоть в официальном магазине, якобы. Знаю, что очень многие, кто пользуется маркетплейсами в России, мечтают, чтобы у официальных магазинов была вот такая вот галочка, чтобы ты точно был уверен, что заказываешь у официалов. Так вот, у турецких маркетплейсов такая галочка есть, но все равно придумали схемы, как, так сказать, это обойти. Об этом у меня будет отдельный выпуск. Обязательно
посмотрите потом, кто этой темой интересуется, и вы поймете, что все эти галочки — это совсем не панацея. Ну ладно, речь не об этом. Я расскажу, что мне помимо вот этих всех официальных магазинов сегодня понравилось. Суть в том, что у меня заканчиваются мои любимые духи Tom Ford Noir Extreme. И не то чтобы я не готова купить новую упаковку, хотя, если честно, конечно, сейчас они стоят дороговато. Давайте все называть своими именами. Упаковка по цене месячной платы за квартиру, ну, конечно, продукт того стоит, но жаба все равно придушивает. Но самое главное, что я их в Турции найти нигде не могу. Именно женский вариант. Я и у нас как-то их случайно совершенно купила, и вот пользуюсь уже одной упаковкой 100 лет, потому что не на каждый день они такие достаточно тяжелые, а на выход. Вот, но сам факт, что здесь я женские не нашла в принципе, и думаю, наверное, надо зайти в какие-то местные магазины парфюмерии и просто попросить мне подобрать аналог. И вот я сегодня нашла один интересный магазин, захожу туда, подхожу к консультанту, даю ей крышечку от этого, ну, вот, от упаковки, которую я с собой всегда таскаю, даю ей просто, значит, это понюхать. Она понюхала, говорит, это какие? Я говорю, Tom Ford Noir Extreme. Она куда-то уходит и приносит. Я думаю, интересно, это типа чего? Это она как-то там погуглила сейчас быстро. Все оказалось гораздо проще. В этом магазине копии официальных ароматов, которые идут вот под такими вот, если вы посмотрите на упаковке, кодами. Конечно же, они чуть-чуть отличаются от оригиналов, но не настолько, чтобы не спец вообще мог это прошарить. Потому что, честно, когда я нюхала Tom Ford, ну вот я бы не отличила, настолько похож. Думаю, ну хорошо, наверное, дело в том, что они держатся ровно 2 минуты, пока попрыскал. Нет, запах явно прям, ну, вот так вот сильно ощущался 2 часа, пока мы ходили по торговому центру. И даже вот сейчас до сих пор он, если принюхиваться, он чувствуется. По-моему, это просто обалденная вещь. Здесь я не сдержалась, мы взяли 2 аромата, которые у нас заканчиваются, наши, которыми пользуемся вот на постоянку, и еще 2 на пробу, просто потому что понравились, и просто потому что дешево. Маленький пузырек, вот там вот 50 миллилитров, стоит примерно 1000 рублей. С собой я в этой ситуации, может быть, и не горжусь, потому что все-таки я не сторонник подобных вещей, но турками очень даже горжусь, потому что они молодцы, настолько хорошо делают.